Подморозило. Не зря я вчера убивался. Ну вот, пожалуйста, все замерзло. Хоть и не навалило снегу. Вчера снег с дождем начинался, но... Вообще тут заболел капитально. Вообще просто. Горло шморло. Недавно вышел. Теперь не раскачаться, на улицу не выйти. Я, слушайте, ожидал от него холодом, да? Он холодный. Веет, конечно, он прогреется. Но конденсат, ну там немного. С учетом того, что здесь обогревателя еще никакого нет. Нормально. Все, задача это выполнена. Поэтому теперь мне это пофиг. Сейчас у меня бытовуха. В пятницу будет доставка. Делаю стенки кусок. Чтобы здесь цемент сюда так не летел, пыль это. Там буду месить его, разверну вот так вот. Там это все будет происходить. Блин, как болеть сразу, как заболеешь, все вышибает сразу. Все. Все вот эти пропадают. Пока солнышко светит, камин не затопил. По поводу растрескавшихся задней стенки. Еще и круче тут все стало. Видно, смотрите, трещина. Какая широкая. Тут трещина. Тут не было трещины. Потому что я не видел. А, и тут трещина. И здесь трещина появилась. Но есть решение. Ученик у меня был, он сразу стал это смотреть. Ставится, говорит, чугунная стенка задняя ставится. А я хочу заднюю стенку поставить. Ну это сейчас пока еще будет крошиться, если такой не упор говняной. Будет крошиться я стенку, если такой с откосиной. Такая железная херовина, раз, я поставил. И она там стоит. И такое вот решение. Главное, чтобы снаружи все было тип-топ. Неприятно, конечно. Ну, что ж. Вы знаете, что еще заметил? Сейчас солнце очень низко в горизонте. Зимнее, прям оно все равно радужное и теплое. Вот, и что я заметил, оно летом-то оно очень высоко, и поэтому летом оно, в принципе-то, в окна и особо и не надо. Да, чтобы жарило зимой. Ну, чтобы понимать, вот, это прозрачная часть, а вот до сюда, это вот свет, который попадает по низу, стелится. В принципе, этого освещения более чем за глаза. Зимний период будет ништяк. Прозрачность все равно будет у верха, но прямые солнечные лучи будут спокойно попадать. Даже вот здесь, сидя за столом, ты будешь светить на солнце находиться. Прикольно. Пошел я посмотреть, сколько ванн натекло уже сюда. Открываю я. Понимаю, что тут вообще нифига нету. Я вообще не понял, почему так. Накануне я заглядывал, как я воду прогоняю насосом, чтобы мутная это прошла. Все равно я там выливаю там литров, не знаю, там, может, прогоняю литров 40, может. Ну, как бы я как-то открывал, здесь было уже так вот, то кольцо наполовину. Я думаю, о, ну все, сейчас наполнится. А сейчас открываю и не понимаю, почему нет воды. Пошов, и уходит вода. То есть, блин, тут пока я наполню до верха доберусь, на перелив, потом там будет расходиться. Очень идет такая фишка. Интересненько. Не показываю, да? Интересненько. Ну, блин, элементарная вещь, а в голову не приходила. Я должна посмотреть. Я думаю, она говорит, кладите. У нее проезжает эта полиция, она мне говорит, что внутри? Я говорю, она еще такое прикольное сказала мне в итоге. Иди ешь, китаец. Вот туда его. Потом я приехал домой и выяснился, каждый раз тебе, что же вы приехали сегодня, надо было вчера. И тут фигачил варан, который жил под нашим. Теперь никуда ходить не надо. Ты находишься все время на стройке. Все стаскал по максималке. Мороз впакал вообще. Я уходил, оттуда было 8. Я там мыть пытался бочку, все это мерзнет. Смотрите, какую лампу принес сюда. Сейчас балкон никак не поправить. Болтается. Моя лампа, кстати, блин, сколько. Я, по-моему, эти штучки всегда гнул. Так лежал на диване. Офигеть, блин, когда это было. Все, у меня холодос там стоит. Все, это принес пылесос.
Берлога моя уже берложная. Ладно, приеду, буду делать. Поеду завтра в день, побуду в городе. Полечусь. В пятничку доставка. Привезем. Гипс весь обсчитал, вату обсчитал, блоки. Сейчас бочку домою, докачаю, насос положу туда. Начал там на улице, там все вообще закостенело. Бля, вовремя. Хорошо, что я вчера насеял песка, это пипец. Сейчас с таким морозом это все замерзнет так капитально. Вообще. Еще место для веток разобрать. Для листов сюда положу листы. Такой тут бигланч у меня, конечно. Вот. Сегодня я его поднатопил побольше. Тут от него пышет жар. Надо выключить. Прям, если я сейчас закрою эту занавеску, задохнусь. И прям вообще, тепло становится прям во всем доме. 3 киловатта постоянно отработали этот период времени. А вот камин посмотрим. Сегодня я в комнате выключу однозначно, закроюсь. Я думаю, что будет более чем тепло. Более чем даже жарко.